приблизительно так у нас теперь все. Не видно, неудобно. Новый дом для машины. Ага. Тут отгорожено все. Блин. Неудобно нифига. Ну, вроде все видно. Вот. И вход. Все туда видно. Уйди. Вот так. Чего? Спускаемся вниз. Надеюсь, не грохнусь. Погаси. Ну вот так вот. Все утеплено. Это такая, не знаю, как называется, типа гипсокартона какого-то. Вот так. Ну а теперь мы пошли на второй этаж. Тут подсветильничек. Ну вот комната сама. Даже антенна для телека есть. Он валяется. Вот так. Это подвальный свет, чтобы выключать.